Программа испытаний новейшего военно-транспортного самолета А400М компании Airbus будет продолжена, несмотря на недавнюю катастрофу такой машины во время пробного полета в Испании. Разбившийся самолет выполнял первый полет после сборки на заводе и предназначался для поставки в Турцию. Пилоту удалось избежать падения самолета на здание завода Coca-Cola. На борту находились 6 человек, 4 из них, включая обоих пилотов, погибли, 2 госпитализированы в критическом состоянии. Самолет уже был заказан 7 странами НАТО и Малайзией. После падения самолета Германия, Великобритания, Турция и Малайзия заявили о временной приостановке испытательных полетов на время расследования причин катастрофы. Плохие новости обрушили больше чем на 4% стоимость акций Airbus и увели в минус торги на парижской фондовой бирже.